Добрый день, АВДВ, стал каналом социальной краина а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию Костянтин Крупский, поруч земной ДНС Казанский, это журналист. Добрый день. Здравствуйте. И Олег Лазаренко, это координатор автомайдана. Добрый день. Добрый день. А, с помощью этих двоих наших гостей страна узнала про то, что у нас очень богатая страна, у нас есть железная руда, у нас есть много воды, у нас есть, я не знаю, там уголь, и есть полезные ископаемые, которые добываются законным способом и которые добываются незаконно. Способом. Вот сегодня мы будем говорить про незаконную добычу янтаря, которая ведется на территории Житомирской области, Ровенской области и Волынской области. Но я так понял, что вы сконцентрировали свое внимание пока на Житомирскую область. И появилась пресс-конференция, появились репортажи, появились, ну, я не знаю, там колонны и губернаторы на месте незаконной добычи янтаря. Совершенно верно. Получилось так, что в какой-то момент обратил внимание на то, что есть публикация Яна Таре, но как-то вот их как-то почему-то центральные, скажем так, главные ведущие СМИ, почему-то их не часто демонстрировали эти репортажи, эту информацию, ну, вероятно, потому что крышуются на самом верху. Вот, и просто пришла идея съездить туда, и мы попали на вот это непосредственно самое крупное месторождение в Житомирской области, так называемый Клондайк, в Олевском районе, и где там, мы поразились масштабами этих нелегальных разработок. Действительно, Понятно было, когда мы туда попали, что без санкций на самом высшем уровне, то есть самых высокопоставленных чиновников, в таких количествах разграбление недр Украины не может происходить. То есть ясно, что это не самодеятельность каких-то местных урок. И это явно не какой-то сержант милиции берет за это деньги. А там действительно бизнес на миллионы долларов, на десятки миллионов. И люди, которые получают эти деньги, понятно, что они сидят во всех структурах. То есть там государство отсутствует на всех уровнях. То, что видят сейчас зрители, это снято с коптера, так? То есть вид, вид сверху. И вот эти вот все леса, я слышал о том, что они уже восстановлению не подлежат. А, объясните тогда, пожалуйста, вот как ведется эта незаконная добыча янтаря, и почему нельзя потом возобновить эти леса? Что там такого вот страшного происходит? Ну, смотрите, как они подлежат. Они подлежат восстановлению, если провести рекультивацию земли. То есть если бросить в том виде, как сейчас, то нет, потому что там фактически вырыты канавы, каналы, которые заполнены водой. Эта вода необходима для технологий, чтобы помпы работали. Там в этих ямах, то есть местность просто заволочена, и в нынешнем виде, конечно, там ничего не вырастет. Там просто глина и вода, и такая каша. А для того, чтобы выросло, нужно провести рекультивацию. То есть э, все это сверху вскрыть плодородным слоем почвы, выровнять и сушить каналы, засыпать их и посадить туда молодые деревья. Да, тогда они через 10 лет вырастут, там будет опять лес. Просто проблема в том, что когда официальные добычи янтаря происходит, это делается, такая рекультивация проводится по закону. Когда работают нелегально, Разумеется, они ничего не делают, они просто уничтожают лес под ноль. И ни там кругляка, ни ягод, ни грибов, ни какого-то промысла там уже быть не может. То есть это просто бесполезная пустыня. Угу. А, технология, вот какая, вы тогда меня поправьте, да? Это лес, который изначально с ягодами, с животными, то есть это просто вот хороший полноценный лес, лес. Полноценный лес. Полноценный области. Да. Потом туда приходят люди, они вырубают часть, выжигают этот лес, роют канавы, заполняют их водой и моют этот янтарь. Да, да. то есть э, заводится мощное оборудование, э, то есть это не какая-то частная копанка, там идет промышленная добыча. Приезжают экскаваторы, вырывают каналы, то есть где-то эта техника берется, явно это не э, куплено в сельпо где-то. Потом в этот канал ставится помпа, и она дальше размывает уже вот эти вот точечные, как вы видели на экране, вот эти ямы. 10 метров глубиной, ну, дальше там нет смысла мыть, потому что песок, и потом глина. Глина поднимается, все, дальше янтаря нету. Ну, вот. И э, я слышал о том, что там местные э, селяне, которые живут в окрестных, в окрестных селах, они там работают и получают неплохие деньги. И в лесу, вокруг э, вот этой незаконной добычи янтаря, э, у них есть палаточные городки, ну или там там землянки, там, или что-то еще. Вот они прямо так и называются вот, по названию сел, которые там находятся. То есть задействованы, ну хорошо, если не тысячи людей. Тысячи. Тысячи. Тысячи ты, и больше. Тысячи людей, то есть вот. Э, э, и об этом техника задействована, технология есть, лес есть, и неизвестно, кто виноват. То есть нельзя найти вот этого чиновника, который это все крышевал или сейчас крышует, как говорится, хорошо, то есть скажем это более культурно, который закрывал на это глаза, и никого нельзя вот обвинить, статья, суд, Сибирь, как там говорил ну, Мы сейчас вот совместно с журналистами, с активистами вскрываем эту схему, пытаемся все звенья этой цепочки найти конкретной фамилии, вот. Но то, что вы сказали, там местное население, местное население, может, там 1-2% добывает. И их пускают туда на выработку на 1-2 часа в пересменку. То есть, когда работает бригада, а бригада это ну, явно группировка какая-то, ОПГ, я не побоюсь этого сказать. Вот когда они меняют эти бригады, промежутки заходят местное население, и там с очками вылавливают то, что те помпами не выкачали. То есть население не получает там, таких баршей, как хотелось бы. Ну, то есть они получают, может быть, деньги неплохие, понимаете, по меркам села какого-то на Волыни, Но в сравнении с тем, сколько получают организаторы этого дела, то есть вот эта янтарная мафия, это ну, как бы ничтожная сумма. То есть населению достается очень мало, они там за зарплату могут немного там поработать с очками а мафия гребет основные суммы, и есть налаженные каналы вывоза этого янтаря. Причем один из каналов проходит через аэропорт Борисполь. И, скажем так, понятно же, что через аэропорт самолет невозможно пронести что-то незаметно. То есть это не автобус, не маршрутка там куда-то на... То есть или там не лес на границе, где можно там как-то перекинуть, обойти этот блокпост. А в самолете, когда вы вас тщательнейшим образом просвечивают на всех рентгенах и вывести чемодан янтаря, а его вывозят именно чемоданами вот такими нормами невозможно, если ты не заплатишь. Поэтому существуют ворота: таксу называют такую: от 150 до 250 долларов за килограмм. То есть, если вы вывозите 10 килограмм, условно говоря, вы платите 2500 долларов на таможне, и тогда вас пропускают без проблем. Можете лететь куда угодно. То есть, вот такая действует схема и как бы побороть ее. один из способов ее побороть это просто закрыть границу закрыть украинскую границу для нелегалов, то есть запретить вывозить, но опять же судя по всему раз таким образом работают люди в аэропорту и в, на других пропускных пунктах, то есть опять же есть дозвол сверху разрешение работать так то есть кто-то крышует на самом высоком уровне ну как бы можно называть и там, говорите конкретнее, потому что, ну опять же, кто может крышевать э, добычу в таких масштабах? Это милиция, генпрокуратура и местная власть. То есть, соответственно, генпрокуратура – это у нас генеральный прокурор и президент, который его назначает. Милиция – это министр внутренних дел местная власть – это губернатор. Давайте приведем такой простой пример. Вы все видели, как работает Михаил Саакашвили. Да, у него там кто-то, глава авиаслужбы, что-то не то сказал. Он поднялся, начал его там публично рассказывать, кто он, кто он такой и так далее. Наехал на прокуратуру, наехал на прокурора. Вы слышали, чтобы губернатор Житомирской области Машковский что-то когда-то говорил про Интарь? Я не слышал. То есть он тоже мог бы встать, сказать, там, ах, вы, милиция, не работаете, а вы вот СБУ тоже покрываете, и вы ген прокуратура покрываете, он мог бы туда приезжать, он мог бы всех, там, значит, он прекрасно знает адрес этого месторождения, он мог бы всех поставить, построить по струнке. Но вот почему-то губернатор Саакашвили работает так. А губернатор Машковский не работает. То есть, почему? Ну, у меня есть догадки на этот счет. Есть... А как вообще вот Автомайдан, вы Денис, узнали про это все? Это местные жители, вот они вот уже там переживают за окружающую среду, переживают за то, что янтарь вывозится из Украины, то, что это все нелегально. И вот они там вот пригласили вас, приезжайте, давайте сейчас с камерами, мы вам все покажем. Ну, смотрите, эта тема уже не первый год муссируется. Просто в активизиров... Последнее время она активизировалась э, благодаря тому, что улетел Виктор Федорович в неизвестном направлении. И как бы на месте не знали уже дальше к кому-то обращаться. Раньше это все было сконцентрировано на пшонке. Вот это уже там в схеме прорисовано и доказано. Сейчас нет ни пшонки, ни Виктора Федоровича. Э, получилось, что эти группы начали воевать между собой, делить этот рынок, и очень много информации начало выходить наружу. То есть раньше это было как-то более закамуфлировано. Вот. Плюс сюда еще подключается, кроме вот, того, что Денис сказал, СБУ и прокуратуры, я бы называл еще такие органы, как наше Министерство экологии, там, где есть э, служба э, Держкомзем, еще одна служба, которая конкретно выдает лицензии на добычу надр, Но этим мы займемся в ближайшее время. Сейчас мы вот подготовили письмо на наших силовиков от имени автомайдана и активистов, где мы ну, требуем в ближайшее время разобраться с этой ситуацией. Мы это не оставим в покое. то все что мы беремся мы доводим до конца mm -hmm. а, я знаю о том что там ну вот месторождение оно там и охраняется mm -hmm. и люди живут и возле во дворах местных жителей автопарки стоят и и вот просто так вот людей туда ну, можно пустить. Да, приходите, приезжайте, снимайте с камерами. Как удалось вам это все вот, из мутной этой воды все-таки поднять на, на поверхность? Ну, достаточно просто узнать, где сами координаты, да, где находится это место Нелегальной добыча это делать несложно, потому что люди сообщают в социальных сетях, люди многие об этом знают, пишут, есть публикация местных СМИ, а там постоянно стреляют, там постоянно какие-то инциденты на вот этих нелегальных блокпостах. Я узнал, где есть блокпост, мы поехали, сначала засняли его работу, а потом, когда мы поехали второй раз, блокпост уже снялся и уехал, потому что они не хотели с нами контактировать. Ну вот, а месторождение вы и сами видели с коптера. То есть достаточно просто, если милиция не знает как искать, я могу подсказать, достаточно выехать просто в лес, вот взять такой коптер, он абсолютно доступен, там у него цена там, около 25 тысяч гривен, и он взлетит и вам все покажет. Вы увидите на многие километры вокруг состояние леса, вот эти все проплешины, они очень хорошо видны. Если бы было желание выявлять и наказывать таких людей, они бы выявлялись и наказывались. То есть я могу утверждать, что милиция является участницей этой схемы, то есть милиция полностью покрывает все эти нелегальные разработки. И по сообщению ряда активистов у меня есть показания местных жителей которые сообщают, как это происходит. То есть, как каждый старатель сообщает смс в милицию или звонит о том, что там называют фамилию, я такой-то, такой-то работает сегодня на трех помпах, там, например, на двух милиция составляет список, кто есть, там свой список составляет прокуратура, свой список еще там составляют ребята, потом это все скидывается в один список, и дальше едет какая-то, ну, скажем так, специально проверяющий человек, который проверяет, действительно ли это совпадает. Если ты заявил три помпы, должно работать три помпы, там не две, не четыре, а так далее. Вот они все проверяют, смотрят, ну, есть, ну и как бы, соответственно, сколько помп работает, столько ты и должен. Там если 75-750 долларов за помпу, соответственно, умножаешь там, на количество своих помп и столько платишь. То есть вот так работает эта схема, все практически открыто. Это говорят местные активисты. Есть прямо речь видно, на видеозаписи. То есть все это э, либо уже опубликовано, либо будет опубликовано. И я думаю, вся схема будет в ближайшее время вскрыта и, и очень, скажем так, дотошно и последовательно будет опубликована. Могу, могу еще я могу да, уже продемонстрировать листик с это финансовый отчет одного из старателей по там, двум участкам, ну, в бригаде где-то 4 человек. Это за неделю, если видно цифры, там, порядка 17-18 тысяч долларов за неделю. Зарабатывает бригада? Зарабатывает человек. А, человек. Плюс сверху есть тут такие строки, как э, за помпу вот 500 долларов, э, какому-то губеру 12 300-700 в скобочках. Ну, мы можем только догадываться, кто это, кто это и что это за Губер. Вот, ну порядок цифр отсюда понятен. Угу. А вообще вот приезжал же губернатор. Да, да, да? туда. И есть какая-то реакция вот там на этом месте. Ну, кроме разберемся, накажем и вот ну, какие-то стандартные фразы. Что-то такой конструктив какой-то был? Ну, все обещают узаконить. Вообще единственный конструктив это, конечно, узаконить этот эту всю добычу. Но есть, но а на данный момент уже зарегистрированы два закона, два законопроекта, точнее, вот я знаю, что один от самопомощи, другой от блока Петра Порошенко. И вот люди, они там бодаются, то есть еще между собой завтра будет комитет, они хотят, ну, то есть каждый пропихивает свой закон. Как говорят, что ну, каждая группа, в принципе, преследует свои цели, но вот закон э -э, Розенблата, это депутат от блока Петра Порошенко, он якобы приводит, там есть коррупционная составляющая. То есть по заявлению депутатов от самопомощи, там есть, скажем так, такой момент, который там создаются коммунальные предприятия, и вот они будут решать на месте раздавать землю. Но мы все прекрасно знаем, что такое коммунальное предприятие вообще в Украине в принципе. Каждое коммунальное предприятие – это коррупция. Везде, где у нас участвует государство, это коррупция. Причем такая очень довольно-таки неприкрытая. Поэтому, конечно, безусловно, все нужно только передавать в частные руки. И вот ну, есть нужен закон о старателях, то есть каких-то то есть им дать какую-то скажем так долю. Да? Вот, то есть если ты местный житель, ты там живешь, ты можешь там, заниматься старательской деятельностью, зарабатывать деньги, то есть платить налог, получать какую-то лицензию и так далее. То есть должна обязательно взиматься какая-то сумма, которая будет уходить потом на вот эти затраты на ликвидацию последствий, то есть на то, чтобы затем провести рекультивацию, то есть ну, нужно по-любому как-то это все упорядочить, потому что остановить это невозможно. То есть там крутятся очень серьезные деньги. Все люди в этом заинтересованы, самые простые люди, они у себя там буквально в огородах копают, потому что а, ну, это выгодно, это интересно. И зачем жить в бедности, если можно заработать себе на джип? Вот. Поэтому, да, у нас в Украине есть такое природное богатство, давайте им пользоваться, но давайте делать это законно. еще я добавлю, вот нам непонятна реакция Вакова на все происходящее. Он почему-то с нами решил общаться через Facebook. На прямые контакты тяжело с ним выйти. Вот. Он почему-то тоже ждет, как ману небесную, принятия этого закона, хотя ничего не мешает сейчас предпринимать какие-то шаги по упорядочению. Вместо тех же блокпостов, которые там стоят, можно поставить своих двух милиционеров, ну, поставьте солдат каких-то, внутренние войска. Там можно и нужно эту зону сделать как зону бедствия, там экоцид происходит. И я не знаю, в чьих полномочиях Порошенко или нет, но вести там чрезвычайное положение на месяц, на два, пусть ведут, примут этот закон и дальше уже легально людей пускать. Понимаете, даже я бы вот э, сказал бы, что м -м -м не столько там нужно ставить какие-то блокпосты, сколько просто организаторов этого бизнеса, те, которые аккумулируют сегодня эти средства, они же ведь очень легко их выявить, их элементарно взять. Но я же не буду учить милицию, как работать. Если милиция знает, где это происходит, милиция знает, кто стоит, можно приехать взять этих людей, там, выявить всю цепочку, кто им платит, как они туда попали. Я имею в виду охрана, которая с автоматами там находится. А почему это один только способ легализировать это все? Почему не закрыть и не передать... Не закрыть вообще, хорошо. Наказать, закрыть и наказать виновных. Почему нет? Мне, мне так кажется, что у нас готовят, у меня есть такое вот ощущение, что готовят просто, э, вот Пшонка и Янукович выбыли из этой схемы, сейчас мы это все переделим, э, издадим закон о добыче и реализации янтаря, поставим новых Пшонок и Януковича, замкнем опять эту э, схему, но это уже будет как бы на государственном уровне. Так будет красиво. Да, но речь идет о, во-первых, создании, какой-то бирже легальной, где можно это все сдавать официально, продавать свой янтарь. Во-вторых, это непосредственно деньги идут в бюджет, и э, надра Украины принадлежат всем, а не только каким-то группам населения. Вот местные кричат, это наш бурштин, это только мы тут имеем право. Это такой же и мой бурштин, это и ваш бурштин, это богатство нашей страны. Хорошо, есть же предприятия, которые государственно, государственные ну, добывают, ну там вот железная руда, допустим, возьмем. Для меня тема просто более близкая, чем чем янтарь. Я могу сказать, это моя железная руда, потому что я жил долгое время возле железной руды. Государственное предприятие Полтавский горнообогатительный комбинат, где работает достаточно много сотрудников, все получают заработную плату, город стоит, все, никаких рекультивация земель производится, все, все вот работает сейчас это там Metal стил он называется там и ну, все это будет приватизироваться и ну на самом-то деле ничего нет плохого в том чтобы приватизировать этот бизнес но у нас есть полезные ископаемые его можно добывать. То есть без особого ущерба для природы, если все проводить культивацию, как делать по правилам. Естественно, его нужно добывать. Зачем же запрещать, закрывать? Тем более, ну, запретами ничего не добиться. Любой запрет рождает коррупцию. Вот сейчас это по факту запрещено. Ну, То есть расскажи про бурштин. Да, а есть государственное предприятие Украинский Бурштын. Там это вообще анекдотичное предприятие, там Бурштын Украины. Значит, на нем там работает около там, 200 человек, по-моему при этом я не знаю, чем они занимаются. Там очень смешно, они перерабатывают огромную массу грунта. И, то есть они должны по всем подсчетам добывать там около 10 тонн янтаря в год, а добывают они всего 2 тонны. То есть куда деваются остальные 8, которые тоже наверняка они добывают, это тоже большой вопрос. Потому что они там, понимаете, содержание янтаря, ну, грубо говоря, условно, там из расчета там, 30 грамм на кубический метр, да, ну, есть в среднем, да, есть разные показатели. Так вот, если вы там добыли ну, 100 кубических метров, то можно просто посчитать, сколько янтаря умножить 30 грамм, умножить на 100. мы получим там 3000 грамм, и получим 3 килограмма, да, то есть со 100 кубических метров. А вместо этого, то есть Укрбурштин показывает, что он там якобы 100 метров кубических обработал, но добыл, допустим, не 3 килограмма, а 300 грамм, понимаете? То есть там отличаются, ну, в 5 раз занижены вот эти показатели, которые ну, есть, да, которые как бы все их признают, что они существуют по геологическим нормам, и таким образом возникает вопрос, куда девается все остальное. То есть тут же опять же вот работает государство, и, скорее всего, оно налево этот же бурштын скидывает. Старательный, как это сказать, там бизнес, да, или старатель, старатель, стар, работа старателей или, ну как будто вот старательная. Артель. Артель, да. Это же не новое в мире, да. Они есть там в России, э, в Соединенных Штатах Америки. Они как-то вот узаконены там. В... Есть какой-то опыт вообще, который можно перенять. Вот в Америке вот так, э, в России вот так, а я не знаю, там в Мексике вот так. Давайте возьмем вот свою модель, придумаем на основе первой, второй, третьей страны и возьмем что-то свое. Ну, я ну, не, стоит, не слишком сейчас. знаю там, как в других странах, ну то, что можно принять закон о старателях и дать им какой-то статус, что это не просто просто нелегалы с лопатами, а я старатель, да, что я имею право, вот то-то, то-то да, делать, то есть, как бы, я должен, чтобы быть старателем, я должен, как предприниматель, да, заплатить, заплатить сколько-то там, да, какой-то торговый патент, там, или еще что-то, понимаете, какая была ситуация, Вы вспомните, как было с маршрутками, да, когда-то катались там по городу, там, на заре 90-х, просто кто, у кого был микроавтобус, он там вешал себе какой-то там номер и ездил как нелегально, потом в какой-то момент все поняли, что с этим бессмысленно бороться, решили законить И сделали лицензию предпринимательскую деятельность. И что произошло? Те, кто не имел лицензии, кто пытался без очереди там, влезть на остановку, пособирать пассажиров, его же свои вот эти маршрутчики легалы, они подходили, там били стекла монтировками, говорили, что ты стал? У меня лицензия, я вот сейчас еду, моя очередь, что ты приехал тут забирать пассажиров? Это мои пассажиры. Точно так же и там. То есть на самом деле, если просто дать статус, зарегистрировать, то есть э, человек там подает заявку, там какие-то земельные участки разделены между там, различными структурами. Да? То есть все упорядочить, чтобы не было ничейной земли, чтобы не было непонятных людей с лопатами, которые непонятно кто. Чтобы каждый имел свой статус. Ты зашел на чужую территорию, там, купи себе право там, на ней что-то покопать. Там, соответственно, тот человек, который владеет, ну, арендовал эту землю, он должен за аренду заплатить государству. Есть... Вопрос в том, кто будет владелец вот этой территории. А я думаю, что мы сейчас легализируем это таким образом, что владельцы будут люди далеко не бедные и очень высоко сидящие и потом это как, как же все места отдыха вокруг киева кто владелец там вот этой базы там на пару гектаров а вот этого озера кто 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 вот вот не ну вот ты вот заходишь сюда вот заплати 10 гривен за лежак 15 гривен за что-то еще и 25 гривен там за стакан воды там допустим откуда берутся эти люди которые мне не очень интересно это вот эту территорию которая уже есть не она разрабатывается ее там на аукционе будут продавать и будут чистые какие-то аукционы. мы увидим кто владелец вот боролись пять людей но переборол там вот там Иванов потому что он решил там все-таки местным жителям еще построить детский садик школу и что-то еще вот, на месте вот, месторождения я хотел сказать то что вы перечислили это так сейчас работает то есть все лицензии на участке, все выдается как-то из-под полы. Как работает Держзем наш, никто не знает. То есть мы хотим это разведать. Uh -huh. Как это будет, как мы хотим это сделать, да, это должны быть открытые аукционы. Да, это нужно привлекать инвесторов. Это должны приходить чистые деньги, и все это должны знать. Нужно, чтобы решали местный совет. это очень местные советы. Это Советы. Чтобы не в Киеве выдавали, а потом приезжает какой-то человек, и непонятно, как ему выдали. С местного совета всегда можно спросить. То есть сельсовет, что такое сельсовет? Это, по сути, жители села. То есть они все друг друга знают. И селяне, как бы, ну, если вы сами разрешили у себя там кому-то, он пришел, там все оградил и добывает, то вы сами разрешили. Это к вам проблема. Да, никто вам не с Киева это прислали, а это вы сделали. Либо если да вы не разрешили, то опять же тогда выбирайте, кого вы хотите, либо сами занимайтесь, либо еще кого-то. То есть важно, чтобы это решалось на местах, потому что связь сельрады или райрады с местным населением есть, все друг друга знают. Все представители Советов очень известные там люди, как бы понятно с ними, там есть прямой контакт. А связи, например, с Киевом, там службы, которая там геолога дает разрешение да, на геолого-разведывательные работы, которые по факту помню, заканчиваются просто разграблением НЕДР. А, то есть ну, вот эти разрешения никак невозможно проконтролировать. А, с нами сегодня был Олег Лазаренко, это координатор автомайдана. Спасибо вам большое, что зашли к нам сегодня. И Денис Казанский это журналист, который ведут, ну, буквально журналистское расследование, да, и привлекает внимание общественности к тому, что делается в Житомирской области. А потом, я так понимаю, череда будет Ровенская и Волынская, да, на очереди будут тоже поедеть да, и да, разведать. Различные места, а, где -то И, будет. Я так понимаю, если сравнить все это с маршрутчиками, мы сейчас начнем узаканивать. У нас будет война, да, как тогда маршрутчикам били окна, то здесь будут постреливать еще, наверное на лет пять, пока это не войдет в какую-то систему, которая сейчас действует с маршрутками в городе Киеве. Ну, Прогноз скорее, такой. я думаю, что нет, потому что все-таки, когда если ты узаконить, то понимаете, когда вы уже стреляете не просто в человека с лопатой, а грубо говоря, в старателя, да, то вы уже совершаете, то есть это как выставить можно, понимаете, в человека и доказать потом, что он бандит, а когда вы стреляете в человека, у которого официальный статус, то уже не докажешь, что он бандит, да, то есть уже не скажешь, это уже будет преступление, то есть Вже не, не, не спішена на самозащиту. Ну, в общем, я думаю, що вот в будь-якому випадку какой-то порядок. Сьогодні говорили про незаконную добычу янтаря в Житомирській області. Дякую вам. Большое. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.